со вкусом манго. Манго, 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 манго. О, какая она плохая. Ну ладно, чуть-чуть. Ой, надо было принести водички. Так, я чувствую себя немножечко неловко, потому что я снимаю окна, я и сказала, и напротив моего дома есть другой дом, и у меня такое ощущение, как будто бы кто-то сейчас смотрит на меня и думает, боже, что она делает? Я делаю ASMR контент. Лови. Catch it, catch it, catch it, catch it, catch it. Oh my god. Money, money. I'm giving you my money. На тебе деньги, на тебе деньги, на тебе, на тебе, на тебе. Я поняла, как будет называться это видео. Оно будет называться Fast and Aggressive. Агрессивная, быстрая ASMR. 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 Так, тебе губы накрасить? Да, давай. Я подведу тебе их карандашком, который сломался. Ну ничего. Давай. Губки вот так сделай. Давай. Тук-тук-тик. Тик-тик. Давай. Тык-тык-тык. Ну все, ты теперь просто прелестна. Просто красотка. Так. Следующее. Это вода. Это Fresh Juice, освежающая вода.
мальчиковский чехол. Это не мой. Мне такой не нравится. А сейчас у меня еще осталось несколько триггеров, но сейчас я хочу поделать звуки, да, и звуки рук. Я обожаю звуки рук. Так что поехали. Так. Очень нравится этот звук. Шварцкоп.